Вітаю вас, друзі, телеканал Миколаїв працює у прямому ефірі. Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему. А тема нашої сьогоднішньої розмови це вербна неділя, яку, яку ми зустрічаємо вже наступного тижня. І у нас сьогодні в гостях настоятель свята Нікольської соборної церкви протері Михаїл Бойка. Отец Михаил, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте, дорогие телезрители. Отец Михаил, спасибо большое, что вы приехали к нам в студию, несмотря на сложные постовые дни, когда длинные службы. Но тем не менее, я думаю, что тема очень важная. На следующая неделя, шестая неделя, последняя неделя Великого Поста, называется Вербным воскресеньем, Воскресенье. которым и завершается Великий Пост. Будьте добры, в чем Суть этого праздника и почему именно им завершается Великий Пост? По примеру Господа нашего Иисуса Христа, который постился 40 дней в пустыне, установлен Великий Пост, который также длится в течение 40 дней. И как раз в течение окончания шестой недели Великого Поста, предваряющего праздник входа Господня в Закончается Святая Чергисякица. Это очень хорошо вот видно по текстам богослужебным, что заканчивается Святая Чергисякица, и также идет праздник Входа в в Иерусалим, и после чего уже с понедельника начинается Страстная Седмица. То есть, отец Михаил, если я правильно Вас поняла, страстная седмица, которая будет уже после верного воскресенья, она не относится к великому посту, потому что очень часто мы считаем, что до Пасхи идет великий пост, оказывается нет. Нет, вопрос в том, что сам период великого поста состоит из четергисякицы и также страстной седмицы. Он именуется Великий пост, где православные христиане несут великопостный подвиг, поставяя воздержание. Поэтому в период богослужебного разделяется на четыре месяца и также с расстоянием сиди очень особые служения, которые возвещают от самой кончине месяца служения Господа нашего, именно страдания и крестных смерти. Ну, говорят, что самое сложное в Великом посту – это первая неделя Великого поста и страстное Время практически останавливается, и все как-то идет совершенно по-другому, и мир ощущается даже по-другому. Почему? Ну, сама Церковь всегда призывала к Великому посту, а тут период духовной весны, чтобы человек, подобно земледельцу, в этот период весной для души поселцы добрые семени, примирение, терпение, сострадание – и также подвигом воздержания пришел к самоочищению своему. И, естественно, этот подвиг начинается с первой недели поста. И если человек переходит от периода мацкоеда из сырной седмицы, масленицы, уже первой седмицы поста, она является самой строгой по воздержанию. Также и страстная является самой строгой по воздержанию. Но первая седмица, первые четыре дня, те дни, когда читается Андрея Рейкерийского, приписано строй после воздержания, поэтому, как кто считает, что она является тяжелой седмицей. Но если брать во внимание, что человек себя настраивает, готовится и ждет, естественно, ему с помощью Божьей все в силе преодолеть. Ну да, с Божьей помощью, то можно много чего, можно все, наверное, преодолеть. Отец Михаил, возвращаясь к празднику вербного воскресения, Иначе этот праздник называется Вход Господень в Иерусалим. То есть это реальное событие было евангельское, и в честь него установлен этот праздник. Будьте добры, если можно, давайте немножечко вспомним об этом празднике. Надо сказать, что сам вход Господень в Господь Иерусалим этого уже третьего года мессианского служения Господа нашего является торжественным ходом. Ведь и беря во внимание тот факт, что Господь некратно до этого уже бывал в Иерусалиме и бывал в Иерусалимском храме. Впервые упоминается в Евангелии Лука, что Христос вместе со своими родителями был в Иерусалимском храме в 12-летнем возрасте, считал, что с этого возраста уже мальчик может присутствовать на общей молитве и также в Иерусалимском храме. Ветхий Завет предписывал три праздника в году, в течение года, это праздник Пасхи, праздник Пущей и праздник Пятидесятницы Ветхозаветней, обязательно всем взрослым мужчинам, имеющим такую возможность, быть в Иерусалимском храме и совершить жертвоприношение. Поэтому многократно Господь также был в Иерусалимском храме, но этот вход отличается от того, что Господь посещает его торжественно и посещает все в точности, которое было возвещено пророком Захарии. Он описывает о том, что царь гордит на осле молодом. Поэтому, читая тексты евангельские, Матвей, Евангелиз указывает, что именно Господь послал своих учеников, чтобы те отвязали осла. А он был привязан также вместе с ослицей, поскольку он еще находился на кормлении у ослицы. Тем, ослюнок, самым, да? Да. Mm -hmm. тем самым подтверждает, что это действительно был молодой оселоночек, на котором, естественно, еще никто не ездил. Это такая тонкое объяснение совершалось только лишь для того, что оно подтверждает те тексты древние, которые были возвещены пророком Захарой. А почему именно э, пророки предвещали, что э, на осле? Не только лишь, и, но это было множество предсказаний пророков о Мессии Христе, который перейдет в мир ради спасения. Его же дали, о нем знали, возвещали все пророки, также о том, чтобы он будет рожден в Назарете, в Ильемске, также было возвещено. И также предсказание, что Ева Марии было возвещено. Но кто искренним сердцем верил, тому Господь даровал понять откровение из, и то, что те пророчества действительно сбылись с пришествием в мир Христа Господа нашего. Как мы видим, не каждый, кто был в жизни земного Господа, его очевидцем чудес, его, очевидцем его знамений, принимал это с благодарностью Богу, а многие так и принимали его осуждение. Отец Михаил, мы знаем, что Иисус Христос, восев на молодого осла, въезжает в Иерусалим, и звучат Ему слова Осана, осана сыну, Давидову. сыну Давидову, и люди устила, снимают одежды, устилают путь Господень и кладут пальмовые ветви под ноги этого осленка, да, на котором да. едет Иисус Христос то есть всеобщее ликование, и в тот момент получается, что все признали его как мессию. Но это надо заметить, что этот чин встречи, это чин встречи царя, который возвращается с победой. И сам со время Давид, провозгласив Соломона наследником престола, также сделал, что он на осленке въехал в Иерусалим, посылай этой ветви. Осана в переводе обозначает спасение. Когда встречали царя с победой своим войском, ему восклицали Осана, что он принес избавление спасения от врага. И также было торжество ликования, поселяли ветви, постеляли свои одежды. Тот же самый совершили жители Иерусалима празднику Пасхи. Надо понимать, что были множество собраний, не только лишь жители Иерусалима. Туда необходимо было, чтобы пришли все мужчины, прежде всего, было 12 колен, ну, старейшины рода колен, То есть Иерусалим был наводнен людьми, да? Он был очень наводнен людьми, множеством людей. И как бы высшая знать того времени была, обязательно должна было присутствовать в празднике. И были собрания, молитвы, и были представители каждого рода и каждого колена, и каждого города. Были специально направляемые туда посланцы. Огромное количество людей, и большая часть этих людей идет встречать Христа. Господа сопровождали люди, и также к ним присоединились те, которые были в Иерусалиме. Ведь замечает апостол, что весь Иерусалим пришел в движение, и кто не знал, спрашивали, кто это. На что следовал ответ, это Иисус, пророк из Назарета. Так о нем уже было слышно во всей стране израильской, и возвещали многие о тех великих знамений чудесах, которые сопровождали Господа. Возвещали все дела, которые сотворил прославляли. И перед тем было последнее великое чудесное знамение – воскрешение четверидевного Лазаря. Тот факт, когда он мертвого воскликнул он из гроба, и был великим знамением, что Господь является действительно Мессией, и многие уверили в Него. Но, скажи сказано, что некоторые побежали, известили об этом фарисеям, после чего было собрание Совета Синдриона, которые там же утвердили, чтобы погубить Христа. Тем самым, трактуя то, что они опасались, что придут римляне, как утверждает Иоанн Богослов, и завоюют язык наш, и мы попадем в плен. Хотя надо, естественно, признать, что уже до этого римляне завладели все Иудеей. Отец Михаил, вот Вы сейчас упомянули о четвередневном Лазаре. Накануне верного воскресенья установлена Лазарева суббота. Да, она так и называется, да, да? И она тоже окрашена совершенно в тона, нежели другие субботы. Если можно... Благодаря еще... этому великому чудесному знамению многие уверовали в Христа как в Мессию. И по хронологии Лазарева суббота предваряет праздник. Господи Иерусалим, тем самым напоминая, ведь Великий Пост напоминает нам о всех служениях Господа земных, которые являются служением царя, пророка и первосвященника, ради того, что род человеческий избавил от греха, проклятия и смерти. И Лазарева суббота, и сам Лазарь явился прям доказательством, что Господь имеет власть над смертью и Всю власть отец отдал сыну своему. А давайте напомним телезрителям нашим, э, кто был Лазарь. Он был братом Марфы и Марии, одним из первых учеников Господа нашего. И что с ним случилось, отец Михаил? Пребывая за пределами Иудеи, пребывая в Галилее, поскольку, замечая что да, после Иудеи искали каменовать креста, пришло сообщение, что Лазарь умер, ему известили, на что он еще пробыл четыре дня. А потом сказал апостол, что мы пойдем, и сколько он назад он нас уснул. То есть Лазарь умер и был уже похоронен, да? Да, четыре дня он был в захоронении. У -у -у. Поэтому, пока Господь пришел к Лазарю, он у четыре дня находился уже в захоронении, в Адуме, да. да, в пещере похоронной. И сам факт, что уже сам присутствующий свидетель, что идет запах от того, что тело находится уже в захоронении на что Господь повелел только веры во все возможное верующему. И э, он входит в пещеру и Он восклицает, повелевает по тексту Евангельскую открыть камень, который запечает в гроб, и повелевает Лазару выйти. И он выходит по грибальных пеленах, при виде всех собравшихся. Ведь надо вспомнить о том, когда было захоронение, это было необходимое собрание всего семейства, если кто-то либо из ближайших умер. Прибежу... Ходили все, а, естественно, люди компактно раньше проживали. И когда побежала Марфа плакать у гроба, естественно, посчитали, то есть она побежала из дома, посчитали, что она идет на гроб там плакать о умершем брате своем. И за ней последовала часть людей, также сопровождая. И тем самым стали не свидетелями, когда вот Господь пришел. Свидетелем была эта Марфа и Мария вместе того, что воскликая Лазаря из руба, он и вел чудо воскрешения. Отец Михаил, мы знаем из Писания, что Лазарь прожил еще потом долгие годы и был епископом. Да, он был да? епископом, да. И говорят, что он э, никогда не, после этого уже не смеялся, после своего такого воскресения. Ну, или это уже домыслы? Нет, это уже домыслы. Нельзя сказать, что вообще христианство – это религия радости, поскольку мы имеем не только жизнь земную, но и также жизненепестную. И нельзя утверждать, что никогда не смеялся. Это уже является естественными домыслами. Тем более это такой нюанс, который никак не может быть исповеданием чего-то или не исповеданием чего-то. Отец Михаил, Господь воскрешает Лазаря Четверодневного, Он торжественно входит в Иерусалим, и все кричат Асана, сыну Давидову. Но что интересно, буквально, по-моему, на следующий день да, эти же люди, ну, практически эти же люди, кричали Распни, распни его. Как может произойти в человеческом сознании такая страшная метаморфоза? То есть вчера осана, а сегодня распни? непонятно, столько веков прошло, а непонятно. Если человек не уверивал, ожидая, ожидает, или вернее люди, современники Господа ожидали от него царства земного, о чем смеялись, было, что они видели, прежде этого были многие, которые объявляли себя Мессией и поставляли смысл своего служения, избавления от римского владычества и воздвижения иудейского царства на уровень правления при Ироде Великим. Тем самым, имея такое величие, но Господь же пришел ради того, чтобы даровать людям Царство не земное, а Царство небесное. И когда он уже, будучи в Иерусалиме находясь, находился и возвещал о покаянии, о том, что в Царство необходимо Божие попадает только тех, кто верит в Него как Сына Божьего, множество, ожидая в служении Мессии совершенно Царя земного, не признали и «Не прошло многое время, как мы возникли, распни его». Человек всегда изменчив, если он ищет своего, своего личного, эгоистичного и мелочного земного. Поэтому неудивительно, что люди, которые даже слышали о тех знамениях чудесах, которые сотворил Господь, естественно, они не все сердцем своим, чтобы хотя бы возблагодарить Бог за то, когда говорили, что среди народа восстал Великий Пророк. До этого также были примеры, что побивали и Пророку, и Господь, надо вспомнить о том, что приближаясь в Иерусалим, сплакал о Иерусалиме. Он заплакал о том городе, который был одарован великим посещением Божьим. Там пребывали все знаменования и великий промысл Божий. И, взывая плача о том, он говорит такие слова, «Есть, сожаление о городе и его жителях, если бы и ты не да, на это время познал, что необходимо к твоему, миру твоему» мир и жизнь продолжалась в этом городе. Ну да, и мы знаем, что Иерусалим потом был разрушен. И потом полностью. же было пророческое предсказание о разрушении Иерусалима, где камень на камень останется, и также будет разрушен Иерусалимский храм. Хотя в Римляне не было цели разрушить сам храм, они как и считали необходимо сохранить все древнее наследие и его поддерживать как свое как культурное наследие, и также, естественно не имея желания этого сделать, но в иудейской войне, в этой всей злобе погибло множество людей. И также в свирепость толпы римлян разрушила сам даже Иерусалимский храм. Отец Михаил, возвращаясь от Древнего Иерусалима в наши дни, мы знаем, что и сегодня праздник входа Господня в Иерусалим встречается и очень торжественно празднуется. И есть такая благочестивая традиция у христиан: приходить в церковь не с пальмовыми ветвями, потому что у нас здесь не растут пальмы, а с вербными, с веточками верб, отчего, наверное, и произошло это название. Вербное Вербное воскресенье, да. Отец Михаил, и так люди стоят с вербами в знак своего почитания Бога, да? Ну, во-первых, это воспоминание того, что было, и воспоминание, и продолжение той традиции. Но также надо брать во внимание, что это те ветви, которые молодые, только росли листики молодые, и все, что оживает в природе, одно дало рост, росток, и в знак того, что Христос пришел ради дарования жизни вечной, также носятся эти ветви. И вот вы знаете, коль мы коснулись этих ветвей, предполагается, после освящения, когда священник освещает вербы, то ими нужно там побить друг друга, чтобы ну, во души и тела и так далее. Но дело в том, что что делать с ними потом, с этими вербами? И была традиция сохранения памяти. Для этого называли имена людей в честь каких-то либо событий, называли, давали наименование местностей в честь каких-то божественных событий и название там рек или чего, и чего как будто либо. Человек человек дося имя, носил информацию о своем имени, что было когда-то либо. Тем самым милость Божия, благодать Божия, величие Божие, оно имела приписку к определенному событию какому-то либо. Также эти ветви являются, тоже продолжает традиции, что когда ветви и зеленый несут, они символизируют воспоминание того реального действия, которое в свое время было совершено там, хотя бы много веков назад. Пожелания здравия, пожелания мира и добра, естественно, никогда не чуждо. Но для этого не обязательно, естественно, совершать какие-то действия. А вот потом, когда ну, приносят люди домой эти вербы, они стоят какое-то время, а дальше что с ними? И вот начинаются, понимаете, такие недоумения. Выбросить нельзя, потому что освещенная верба. Что делать, куда ее девать? Такие же недоумения могут возникнуть в наше время. Почему? Потому что раньше мы понимаем, что у каждого было печное отопление. И все, что приходило из вещей церковных, негодность, в том числе и книги в том числе какие-то записания, иконки, если они ветшали, и уже искажение было и текста, и лика, его необходимо было сжечь. Также эти же ветви, которые засыхали, листочки отпадали, они просто сжигались. Так, но сегодня нет печного отопления, это что, раскладывать костер? Не можно прикопнуть. Прикопнуть, либо. Да? Можно прикопнуть к земельку, и пусть она уходит в землю, и не будет, ни, как стенд святыни, поругательства, и будет правильное поступление. Само смысл троихранения до следующего года не имеет подтверждения, поскольку после вербного воскресенья идет расстояние седмица, и естественно, на Пасха, люди поздравляют друг друга крашенками. Почему, отец Михаил, я так подробно спрашиваю вас, потому что очень часто из-за мелочей возникают много недоумений, и люди... И эти мелочи уводят людей от главного, от главного созерцания. Когда человек, человеку желает добра, чем приписывает действительно вера и исповедания Господа, потерпеть на себе ради примирения и ради пользы ближнего содействия ближнему, его исправлении, помочь, в его нуждах. Естественно, само действие человека, его забота, даже намерение совершить добро если к даже чем по каким-то причинам не всегда возможно совершить, хотя бы частично или в полной мере. Это всегда действия, движение человеческой души всегда будет возблагодарены. И Господь говорит, все действия хорошие. И сюда же относятся пожелания. Ведь когда мы прославляем Господа нашего, мы прославляем Его своими устами. Это тот же является той молитвой словословия, которая является и молитвенным трудом. Молитвенный труд – это один из самых сложных и великих трудов, которые существуют на земле. Это правда, отец Михаил? Человек должен прийти к покорности разума своего и признать величие Бога как своего Отца Небесного. И также молитвенный труда вносят и поклоны. Но главное это то, что человек должен созерцать молитву, прийти в такое состояние молитвы, что молитва была целостной, она собрана в без рассеянности. И весь свой ум на время молитвы он дает прославлению Отца Небесного. Отец Михаил, как вы полагаете, Бог столько дает милости людям, посылает святых, праздники, посты для того, чтобы люди остановились и призадумались, а при этом люди не становятся счастливее вот в общей своей массе и как-то продолжают раздирать мир раздоры, распри, ненависть. Почему так? Почему не слышат? Вопрос в том, что Господь никогда не нарушает свободную волю человека. Человек прав выбирать, и человек прав принимать решения. Он создан по образу подобия Божий, он имеет разум, он имеет свою свободную волю. Он имеет бессмертную душу. Это великое творение Божий человек. И, как говорит Псалом Певец Давид, немало умален он даже от ангельского мира. Тем самым, если человек слушает заповедь Божий и стремится к исполнению, Господь примет его намерение и укрепит его в этом. Если человек не стремится к исполнению воли Божией и действительно отступает от повеления Божия, естественно, ведь заповедь приписывает того, чтобы человек себе, на себя претерпя ради примирения с ближним, хранил мир. Необходимо поступиться своим самолюбием, необходимо может что-то ущемить в чем-то себя. Но если человек этого не будет делать, естественно, мира не будет. То есть для того, чтобы был мир, э, мир конкретно зависит не только от кого-то там, а именно лично... От... Господь помогает тогда, когда мы просим Его о помощи нам. Если мы же вы не просим о помощи, естественно, надеяться на помощь Божию уже нет до нас основания. То есть, если хочешь мира, то попроси этого мира, да? Человек молитвой укрепляется в своих делах. Но сам трудится же. И любое действие без приложения усилий самого человека не совершается. Или физическое или даже это умственное действие, все равно необходимо усилий самого человека. Но вместо него никто не сможет это сделать. Если кто-то сделает, то это уже другое действие другого человека. Ну, когда-то такая хорошая поговорка, спасение утопающего – дело рук самого утопающего. То есть, если человек хочет спастись, он должен в первую очередь нет, приложить нет, к этому… дело в том, что взаимная запах и любви нас приписывает друг другу помогать. Но каждый человек должен сам прилагать к себе, Это может, также лично свои усилия. Ну да, я вот и имею в виду, что если человек не будет стрем... прилагать свои усилия и свой труд класть, то тогда ничего… А без участия человека ничего не совершается то, что, что в чем бы мы ни проявляли себя, всегда в нам же есть часть нашего участия в чем-то либо. И по заповеди Божьей мы за свои же действия или награждаемся, или наказуемся. Отец Михаил, итак, мы встречаем уже скоро праздник верное воскресенье. И чему будьте добры, если можно коротко, чему может научить нас этот праздник? Какой урок христиане извлекают? Из ну, прежде него? всего праздник устанавливается для того великого памятствования, что Господь совершил дело спасения рода человеческого. И вся земная жизнь, она является исполнением этого служения и также завершается на горе Голофе. Сам праздник – праздник радости. Почему? Что время нашего спасения приближается, Господь идет в Иерусалим, но этот путь состоит через голов, через крестный путь. Ради того, чтобы перенять смерть, своим воскресением победить смерть, быть первым среди умерших, который воскрес, и тем самым закон воскресения теперь может содействовать нам тем, что врата рая отверстие для всех. Для спасения необходимо покаяние и признание в Господе Сына Божия, пребывание в истинной вере, тем самым человек стремясь всегда будет укреплен помощью Божьей. Раки своего же спасения. Отец Михаил, спасибо вам большое за то, что вы приехали к нам в студию и наставили и поговорили о вербном воскресенье, которое мы будем уже встречать очень скоро. Шановные друзья, у нас сегодня в гостях был настоятель Свято-Никольской Соборной Церкви Протерей Михаил Бойко. Ну что, ж, друзья, у нас еще есть час на то, чтобы гидно встретить вербную неделю и порадить. Разом з Господом нашим Ісусом Христом це була розмова на тему. На все добре.